Эта кобыла сейчас делает то, что для нее опаснее любого хищника – рожает. Она падает на землю, будто ноги внезапно перестали ее держать. Дыхание сбивается, становится рваным и тяжелым. Это ее первые роды, и жеребенок слишком крупный. Для нее это испытание на предел. Она тужится, и в проеме появляется лишь крохотный кусочек передних ног. Слишком медленно, слишком тяжело. Силы утекают, как песок. Это самый опасный момент. Если затянется еще немного, малыш может задохнуться. Новая волна боли накрывает ее целиком. Она переворачивается, меняет положение и будто на чистом упрямстве снова поднимается на ноги. Последний рывок и снова неудача, но не сдается. Несколько секунд тишины, и вдруг тело жеребенка начинает двигаться, он выходит целиком. Живой?